Всем привет, друзья! Значит, сегодня на 4-м фантоме полетим на дальняк. Установил я GPS-трекер, квад уже откалиброван. Лететь буду вперед, светит солнце, ничего не видно на экране. Ну, в общем-то, все готово к взлету. Включаю видеозапись, Full HD 60 FPS. Ну и, в общем-то, можно, наверное, взлетать. Так, проверяем, все ли в порядке. Да, в общем-то, вроде как да. Так, ну, набираю высоту. Пока сейчас разберусь с настройками камеры, чтобы было хорошо землю видно. Ага, все, вот примерно так. И, значит, лечу я вперед. Плохо видно на самом деле сейчас. Высота небольшая, наберу высоты побольше. Как-то подозрительно иногда дергается подвес. Я, конечно, понимаю, что сейчас боковой ветер, наверное, сильный. Но, во-первых, плохо видно на солнце. Очень плохо видно, куда лететь. Ну, будем что-то пытаться сделать. Значит, наклоняю камеру вниз. Так, надо немножко разобраться только, откуда я взлетал. Так, вот это место. Значит, летим мы к вот этому бассейну. Очень плохо видно сейчас на солнце. Даже в мой телефон с AMOLED-экраном реально грустная картинка по качеству. То есть нужно ставить какую-то сеточку, козырек точнее, сверху. Значит, отлетел я на 500 метров. Высота 140, 150. Сегодня серьезный ветер. Конечно, тяжеловато квадрокоптеру в такой ветер. Ну, я, конечно, могу в любой момент в спорт-режим переключиться. Ну, пока лечу в обычном режиме. Значит, скорость горизонтальная 9,6 метров за секунду. Опять вышло солнце, опять я ничего не вижу. Буду стараться лететь возле дороги. Так, ну, допустим, взял я 800 метров, немного. Возможно, стоит сразу переключиться в спорт. Сейчас я это сделаю. Все, взял я переключатель, точнее, переключил на спорт. Скорость увеличилась до 20 метров за секунду. Отлетел я на километр. Связь пока очень хорошая. Значит, высота 150 метров. Стараюсь немножко больше сейчас набрать высоты. Метров, наверное, до 200, и будем лететь дальше. Значит, лечу я возле дороги. Так, информация о плохом качестве сигнала прошла, но пока еще связь есть. Значит, расстояние 1,6 километра, лечу дальше в спорте. Два километра. Ну, в общем-то, вот она, связь потеряна. Значит, никаких 4 километров нет. Ожидаем, пока квадрик вернется назад. На данный момент у нас нет сигнала. Отлетел я всего на 2 километра, и связь потерялась. То есть в стоке как-то дальше у меня не получилось. Нужно было поднять немного на большую высоту квадрик, но это так. Значит, от меня возврат домой.
И разворачиваюсь опять вперед туда, куда я хотел. Значит, набираю больше высоты. 200 метров, похоже, ему маловато. Правда, я сейчас сижу как бы над землей. Давайте, наверное, встанем, потому что это все может тоже играть большую роль. Значит, набрал я 270 метров. Лечу вперед, батареечка 71%. Опять же, переключусь в спорт. И летим на максималке вперед. Сейчас качество связи довольно-таки неплохое. 1,9 километра. Так, какой-то непонятный затуп. Квадрик развернулся. Лагает связь. Где тут наша дорога? Вот она. И летим, в общем-то, дальше. Опять же, плохое качество сигнала. На 2 километрах связь потеряна. Значит, в стоке больше, чем 2 километра на текущий момент я отлететь на нем не могу. Не знаю, по какой причине. Возможно, какие-то все-таки помехи здесь на поле. Хотя я летаю реально не в центре города, а на поле. И как-то хотелось бы, конечно, большего. Так, ну думаю, что толку от того, что я встал, нет. Полетаем, значит, в другую сторону. Опять же, переключусь, наверное, в спорт. Расстояние 2 километра. Посмотрим, что у нас здесь за водичка. Такая, ну, опять же, не хочу я прям на дне лететь, но сейчас подлетим, посмотрим, что это за резервуар такой. Значит, скорость 8 метров за секунду. Ветер, видимо, там очень сильный, потому что подвес сейчас так проворачивает, и даже в спорте очень маленькая скорость. Значит, я сейчас переключился в P-режим, и он толком не летит. Видимо, ветер там реально серьезно, поэтому, опять же, переключаю спорт и начинаю снижаться, потому что даже в спорте 10-12 метров за секунду. Значит, вот такой вот здесь резервуар внизу. Посмотрим сейчас, что это вообще такое. Расстояние 1,6 километра. Ну, в любом случае, думаю, в этом месте я бы ни на одном другом квадрокоптере не смог бы на такое расстояние улететь. То есть я взял 2 километра, опять пропала связь. Опять ждем, пока квадрокоптер ее установит заново. То есть на 3 километра у меня никак пока не получается. Буду, наверное, какое-то другое место использовать для полетов. Но здесь почему-то на 3 километра улететь не получается. Значит, опять же попытаюсь отменить возврат домой. Повисеть немножко над этим резервуаром. Посмотрим, что это такое. Антенны у меня стоят на самом деле правильно. Они именно так и должны стоять. Но дальность не очень большая. Так, возвращаюсь к нам и полечу, наверное, теперь в другую сторону. Где тут у нас место взлета? Вот такие вот прикольные виды на высоте 270 метров. Напомню, что потолок по высоте у этого квадрокоптера 500 метров. По дальности никаких лимитов нет. Можно спокойно отлетать и на дальше, на длинные расстояния, на большие. Но здесь почему-то 2 километра у меня лимит именно по территории. Значит, вот так вот в спорте подвес иногда колбасит. По-любому там сейчас очень сильный ветер на высоте 270 метров, потому что сегодня у нас такая тяжелая довольно погода по ветру. Держит он 14 метров за секунду сейчас. Значит, я иду против ветра, потому что время от времени подвес все-таки начинает колбасить. И видно даже пропы в кадре, хотя камера у меня наклонена далеко вниз. Это значит, что квадрик время от времени шатает. Значит, я подлетел к нам 600 метров, аккумулятор 46%. Значит, полетное время у нас всего 10 минут. Будем летать до последнего. Опять только что дернулся подвес. Так. Где тут наше место, с которого мы взлетали? 500 метров. Вот оно.
что мы, попробуем, наверное, 500 метров, что ли, в спорте. Вышло солнышко, должны быть красивые кадры. Значит, 300 метров высота есть. Для того, чтобы лететь вверх, нужно немножко антенны по-другому поставить. Значит, 350 метров высота. Плохое качество сигнала связи, пишет программа. Набрал 400 метров. И батареечка 38%. Хорошо. Значит, будем начинать спускаться уже, потому что все-таки на 38% на такой высоте большой не нужно быть. Так, где тут у нас дом? Где-то примерно вот отсюда мы взлетали. Да, и в ручном режиме лечу на базу. Отменил я автоматический возврат домой, хотя программа его сильно навязывала, предлагала вернуться самостоятельно, но я думаю, что я в спорте быстрее долечу до базы. Значит, быстро снижается, 4 почти метра за секунду, иногда даже 4,5 есть. 35%. Значит, в таком вот смешанном режиме я, конечно, больше времени пролетал в спорте. Батареечка у нас продержится, ну, в районе, наверное, минут 12 максимум. Значит, сильный ветер сегодня. Нужно, конечно, будет повторить результат в какой-то другой местности, и когда будет ветра поменьше. Вот он, наш квад, подлетает. Выключаю пока спорт. Я сейчас покажу, как он будет в спорте летать на маленькой высоте. 100 метров высота и батарейка 32%. В принципе, можно будет еще сейчас полетать рядом с нами. Значит, продолжаю снижаться. Вот так вот он идет против ветра, ну или по ветру, неважно. То есть скорость не очень большая сейчас. Сейчас посмотрим на разницу между обычным режимом и спортом. Подлечу еще ближе. 31%. Светит солнце в глаза, страшно. Так, значит, вот он, наш квад. Смотрим, как он летает в обычном режиме. Держу полный вперед. Вот такая вот скорость. Грустновато. Переключаюсь в спорт. Вот в спорте. В спорте, конечно, веселее, спору нету. Батареечка 28, можно еще полетать здесь рядышком. Весело, конечно, летает он в спорте. Ну, в общем-то, думаю, что стоит уже садиться. Свой результат я сегодня поставил. Ну, конечно, не очень я доволен результатом. 2 километра я взял. Но на 3 километра у меня улететь, ну, никак не получилось. Значит, держу сейчас полный вперед, и он абсолютно не летит вперед почему-то. Только я переключился в спорт, начал лететь. Конечно, думаю, что это все с ветром связано. В общем-то, иду на посадку. 25%, все равно скоро уже он будет автоматически переходить в режим посадки, поэтому буду садить его вручную. Ветер, конечно, сильный, квад висит боком, поэтому от этого многое зависит. То есть, обратите внимание, реально он очень сильно наклонен, поэтому и полетное время будет меньше в таком режиме, ну и под весу работать, конечно, тяжелее. Все, садимся. Вот она, посадочка. Значит, выключаю видеозапись и переходим к выводу. 2 километра я взял, больше никак не получилось. По какой причине не получилось взять больше, чем 2 километра, я не знаю. Как бы я летал в поле, здесь есть, конечно, линии электропередач, но я сомневаюсь, что они могут какие-то помехи вносить, потому что я летел на высоте более 200 метров. Да, в общем-то, там они, ну, никак влиять не должны. Летал я GPS-трекером на всякий случай, но все обошлось. Несколько раз втиралась связь, он нормально возвращается домой. То есть, конечно, в этом плане никаких претензий по Фантому нет.
Буду пытаться обязательно в следующих роликах взять больше рубеж. Если будет какое-то видео, в котором я возьму больше 2 километров, обязательно его добавлю на канал. Ну, на текущий момент двушечка вдали и 500 метров вверх – это максимум, который я смог на нем получить. Вот такие вот результаты. Смотрите мои другие ролики по фантому. Не забывайте задавать свои вопросы в комментариях под видео. Если у вас есть какие-то вопросы, обязательно на них отвечу. Всем спасибо за внимание. Увидимся в новых роликах. До новых встреч.